Сейчас я хочу пригласить вновь представителей компании Орвия, Ганель Бутен и Наталью Бутен. И для начала я хотела бы раскрыть небольшую тайну. Мы 2 года подряд рассказывали на наших конференциях, что мы помогаем заводить родительское стадо муларда неким нашим партнерам из Воронежской области, не называя имен. И вот сейчас мы можем с гордостью это имя назвать. Это Ольниковский инкубатор Лиски, город Лиски Воронежской области. Галина Скорик сегодня здесь. И все это мы делаем совместно с партнерами Орви, и мы принимаем скромное участие в доставке этих родителей на место, где они располагаются. Снова здравствуйте. Bonjour, malheureusement, je ne parle pas le russe, donc Natalia va traduire ma présentation. К сожалению, я извиняюсь, но я на русском языке не разговариваю, поэтому Наталья будет делать перевод. Donc on va vous présenter un petit thème sur la comparaison entre le canard de Barbarie et le canard mulard, puisque c'est deux espèces. Поэтому мы хотим сделать вам презентацию по двум видам утки, это мулард и мускусная. C'est deux espèces qu'on travaille en sélection depuis pratiquement 40 ans chez Orvia. Над этими двумя видами птицы мы работаем уже более 40 лет над их селекцией. Et c'est deux espèces qui ont des qualités et des défauts que je vais vous exposer. И эти два вида птиц имеют свои преимущества и свои недостатки, о которых я сегодня поговорю. Alors, particularité Barbarie. Особенности для мускусной утки. C'est l'avantage du Barbarie, c'est qu'il a la reproduction par monte naturelle, donc il n'y a pas besoin d'insémination artificielle. Одно из преимуществ, что он природно совокупляется, у него природная случка и нет необходимости делать искусственное осеменение. C'est un canard percheur. Это древесная Avec утка les griffes qui sont bien développées. с когтями, которые довольно хорошо развиты. Ce qui fait que dans l'élevage moderne aujourd'hui, il a la capacité d'être élevé sur les caillebotis. И преимущество в том, что на сегодняшний день его без проблем можно выращивать на решетке. Il supporte bien la claustration et Он on est очень capable хорошо, de les élever jusqu'à 15 sujets au mètre carré. Он хорошо переносит выращивание в закрытых корпусах, и его можно выращивать с плотностью 15 голов на квадратный метр. Bien sûr, c'est le canard d'origine exotique, donc c'est un canard qui a besoin Конечно de же, chaleur. корни его уходят он считается экзотической птицей, и ему, как для каждой экзотической птицы, нужно тепло. Donc en élevage industriel, ça nécessite du matériel bien adapté. Поэтому в промышленном производстве для этого нужно специальное оборудование. Mais de ce fait-là, c'est aussi un canard qui supporte bien la chaleur, donc il n'est pas très sensible aux coups de chaleur en été. Ну и так как мы сказали, что он любит жару, в летние периоды, в летнее время года он нормально относится к высоким температурам. Sa particularité, c'est qu'il a un dimorphisme sexuel important. И еще одна особенность этой птицы, что у него очень значим половой дифформизм. Le poids du mâle, c'est à peu près 1,7 fois le poids de la femelle. Вес самца превышает вес самки в 1,7 раз. C'est le canard qui est muet, qui bouge peu et qui est très calme. Птица, которая немая, которая очень мало двигается и спокойная птица. C'est un canard qui est quand même assez sensible à des maladies spécifiques, surtout des maladies virales spécifiques comme les réovirus, les птица, parvovirus. которая очень чувствительна к многим заболеваниям, к таким как реовирусам, парвовирусам. C'est un canard qui possède la viande rouge, donc c'est plutôt une viande qui n'est pas très en concurrence avec les autres volailles, mais qui est plus une alternative à la viande de bœuf. И его мясо относится к категории красного мяса, и нету альтернативы, это не альтернатива мясу другого вида утки, а это мясо является альтернативой именно к мясу говядины. C'est plutôt une viande haut de gamme. И мясо считается мясо высшей категории. Pour le canard mulard, относительно утки мулард. La spécificité, c'est que c'est un hybride qui est stérile, donc qui ne se reproduit pas. Особенность в том, что этот гибрид является стерильным, что он не воспроизводится. Et qui est obtenu par insémination artificielle. И получается методом искусственного осеменения. Donc c'est un canard qui a des coûts de production qui sont élevés. Это утка, для которой нужно определенные средства для его воспроизводства. Et surtout qui a une maîtrise technique compliquée à obtenir. И в частности, сам процесс получения очень сложный. C'est un canard qui supporte mieux le froid que le chaud. Утка предпочитает более холод, чем жару.
Contrairement au Barbarie, По сравнению с il n'y a pas de мускусной dimorphisme уткой, sexuel, très peu de dimorphisme у этой sexuel. утки очень небольшой диморфизм половой. Par contre, c'est un canard qui est pas calme, il bouge beaucoup, Но assez nerveux. эта утка, она довольно нервная, очень много двигается. Le mâle est muet, mais la femelle, elle И самец немой, а elle n'est pas muette, самочка, наоборот, любит покричать. il est moins sensible que le Barbarie en général aux maladies. Par contre, il est quand même sensible à la maladie de Dersey. Очень меньше чувствительных к заболеванию, чем мускусная утка, но чувствительный все-таки к заболеванию Дерзи. C'est un canard qui a une capacité d'ingestion qui est importante. И имеет большие возможности проглатывать большое количество пищи. Il a une bonne aptitude au gavage et son élevage s'est développé en France pour la production de foie gras et de viande. И, как я уже сказала, утка эта была выделена и развита для производства печени фуагра во Франции. Alors, bien sûr, quand je dis c'est un hybride stérile, c'est le résultat du croisement entre un mâle Barbarie et une femelle Pékin. И когда я говорю стерильный гибрид, это скрещивание между самочкой пекинской утки и мускусным самцом. T'as déjà dit quoi? Ah oui, je sais pas moi. Donc, pour parler un peu des caractéristiques de production de ces deux canards, donc le canard de Barbarie, comme je vous ai dit, il est élevé en monte naturelle, un mâle pour 3,5 femelles. Поговорить немного о репродукции каждой из этих видов. Как я уже сказал, мускусная утка, она воспроизводится природным путем в соотношении 1 самец на 3,5 самок. Donc la durée d'élevage futur reproducteur est très longue, 29 semaines. Для того, чтобы получить будущих родителей, ремонтный молодняк выращивается в течение 29 недель. Pour une durée de ponte moyenne, à peu près 24 semaines. И чтобы получить довольно короткий период яйценоскости, всего лишь в среднем 24 недели. Donc on voit que la période d'élevage est plus longue que la période de production. Мы видим, что период выращивания ремонтного молодняка превышает период яйценоскости. Donc on pratique régulièrement la mue. Поэтому мы практикуем регулярно линьку. Pendant 14 à 16 semaines. От 14 до 16 недель. Avant de faire une deuxième ponte pour optimiser la rentabilité de cette production. Перед тем, как запустить птицу на второй год яйценоскости и оптимизировать производство. Donc, je vous ai mis quelques chiffres. Donc, sur un cycle de production de 53 semaines, несколько цифр. В производственном цикле в 53 недели le canard de Barbarie, en tout cas nos souches, le ST6, наш кросс ST6, который получается, la femelle produit 132 œufs à couver. Самка производит 132 инкубационных яйца. Avec 82% de taux d'éclosion. С процентом выводом 82%. Donc on arrive à obtenir 108 canetons. И из этого инкубационного яйца мы можем получить 108 утят. Moitié c'est des mâles, moitié des femelles. Половина из них самцы, половина самочки. Et quand on pratique la deuxième ponte, on augmente évidemment le nombre d'œufs. Когда мы практикуем второй год яйценоскости, яйцекладки, мы, конечно же, увеличиваем процент инкубационного яйца и получаем 240 яиц на одну самку. Et 198 canetons, donc 99 mâles, 99 femelles. 198 утят, 99 самцов и 99 Ça самочек. permet d'amortir les charges. Поэтому таким образом мы делаем амортизацию наших вложений в производство. Pour comparaison, le canard mulard. Сравнивая с уткой мулард. Donc on utilise l'insémination artificielle. Ici, c'est une photo du prélèvement de semences du mâle Barbarie. На фотографии показано взятие спермы у самца. Мускусного самца. Donc en général, on prévoit de mettre un mâle Barbarie en place pour 15 femelles Pékin. В основном мы планируем одного мускусного самца на посадку на 15 самок. Donc la durée d'élevage des mâles avant de commencer à utiliser le sperme, c'est 30 semaines. Период выращивания будущего производителя, то есть самца, 30 недель до первого сбора. Et ces mâles-là, on peut les prélever, on peut utiliser la semence pendant 18 semaines. И эти самцы могут работать, с них можно брать сперму всего лишь 18 недель. Pour les femelles, on fait la première insémination à 28 semaines d'âge. Относительно самок мы делаем первое искусственное осеменение в возрасте 28 недель. Et on est capable de faire des pontes aujourd'hui de 44 jusqu'à 52 semaines. И продолжительность яйцекладки мы сегодня можем делать от 44 до 52 недель. Mais ça veut dire que
comme les femelles vont pondre 44 semaines et que le mâle, lui, va donner que pendant Это 18 означает, что так как самочка будет нестись в течение 44 недель, а самец будет иметь продолжительность свою только 18 on est недель, obligé d'utiliser 3 jeux de mâles мы différents просто вынуждены использовать 3 партии самцов, pour pouvoir couvrir les femelles sur toute la durée de la чтобы ponte. можно было покрывать самку в течение всего производительного Donc, периода. au final, on met un mâle pour 5 В femelles. конечном итоге получается соотношение 1 самец на 5 самок. Alors, sur un cycle de production de 71 semaines, ça donne 231 œufs à couver par На femelle. производственный цикл в 71 неделю мы получаем 231 инкубационное яйца. Un taux d'éclosion de С 75,7 процентом moyenne. вывода, в среднем процентом вывода 75,7. Et on obtient 175 canetons, И мы получаем 175 утят mais on obtient plus de mâles que de femelles. и получаем больше самцов, чем самок. 95 mâles et 80 femelles. Mince. Donc pour avoir un ordre d'idée, je vous ai mis des courbes de ponte. Canard de Barbarie, première ponte, deuxième ponte. Чтобы у вас появилось какое-то понятие, я вам поставил 2 графика. Первый график — это первый год яйценоскости, второй график — второй год. Aujourd'hui, on a travaillé sur la génétique, mais on a aussi travaillé sur les programmes d'élevage. На сегодняшний день мы отработали программу по генетике, но мы также работаем над программой выращивания. Et on est capable de faire pondre les canards de Barbarie dans certaines conditions pendant 30 semaines. И мы на сегодняшний день способны, скажем так, заставлять, то есть оставлять несушку и получать от нее яйцо в течение 30 недель. Donc 30 semaines en première ponte, 30 semaines en deuxième 30 ponte, недель в первый год яйценоскости и 30 недель на второй год. avec 126 canetons en première ponte et 107 canetons en deuxième ponte. И получая 126 утят в первый год и 107 на второй. Par contre, pour obtenir ces résultats, on a besoin d'avoir des bâtiments qui soient bien obscurs, Но для получения этих Климатизы. результатов нам нужно иметь определенные специализированные корпуса, то есть полностью затемненные, с микроклиматом. Pour le canard mulard, exploitation sur une ponte, По утке мулард использование всего лишь 1 год. je vous ai juste mis une photo sur l'insémination artificielle. Я всего лишь поставила одну фотографию, показывающую искусственное осеменение. L'insémination artificielle se fait par retournement, on fait sortir l'oviducte Искусственное осеменение осуществляется методом выворотом клаки. et on fait déposer la semence au niveau de l'oviducte. И мы вводим сперму в яйцевод. L'insémination artificielle, elle a lieu 2 fois par semaine, Искусственное осеменение мы практикуем 2 раза в неделю. et tout ça pendant toutes les semaines de ponte, И jusqu'à 48 semaines d'insémination. в течение 48 недель производственного периода. L'incubation du Barbarie en comparaison du Mulard. Инкубация мускусной утки по сравнению с уткой мулард. Donc l'incubation dure 35 jours en canard de Barbarie, Мускусная утка инкубируется в течение 35 дней. soit 32 jours en incubateur, То есть 32 дней Плюс 3 jours в инкубаторах en éclosoir. и 3 дня в выводных шкафах. Alors ce matin, on a entendu parler d'incubation en charge unique. Сегодня утром мы слышали, когда говорили, что инкубация с одноразовой загрузкой. Dans ce que je vous présente, moi je parle том, d'incubation en charge multiple. То, что я представляю сегодня, я говорю о многоразовой загрузке или в инкубации с подкладкой. Évidemment, on travaille sur les programmes en charge unique. Мы, mais конечно же, aujourd'hui, работаем также и над программами одноразовой закладки. nos couvoirs sont des couvoirs qui ont commencé il y a 30 ans, Но 40 ans, 20 наши ans. инкубаторы начали свою работу 30 и 40 лет тому назад. Donc on n'a pas des machines neuves dans tous les couvoirs. Поэтому на всех инкубаторах, к сожалению, у нас не стоят новое оборудование. Donc je vous parle en pratique de ce qui se passe sur le Поэтому terrain. мы сегодня Dans la plupart des cas, рассказываем о том, что реально происходит у нас на предприятии. pour les gens qui font l'incubation du Barbarie en conditions industrielles. Pour les gens Объясняем для тех людей, которые также работают в сфере инкубации в производственных масштабах. Donc l'incubateur type avec les 5 âges différents, on charge à chaque fois au 5e. Это инкубатор, где загружено яйцо, где находится 5 разных возрастов, то есть 5 тележек.
Donc au préalable, on fait un stockage avec une température entre 16 et 17 degrés, une hygrométrie à 70% minimum. До закладки в инкубаторы яйцо хранится при температуре 16-17 градусов и при влажности 70%. Idéalement, on incube les œufs à 7 jours d'âge, pas après. C'est ce qu'on cherche à avoir, entre 5 et 7 jours. Что мы ищем? Мы работаем с яйцом, которому не выше 7 дней. То есть стараемся так делать. Et une des particularités en canard aussi, c'est qu'on utilise le refroidissement à l'air et à l'eau. И еще одна особенность в инкубации утки, что мы делаем охлаждение воздухом и водой. Je vous ai mis un programme d'incubation type. Я представила здесь типовую программу инкубации. Alors, en général, on fait un préchauffage pendant 8 heures à 24 degrés. В общем, мы делаем подогрев яйца при температуре 24 градуса. Avant de commencer la mise en incubation à 37,3 Перед degrés et 69% d'hygrométrie. Этот подогрев мы делаем перед закладкой в инкубаторы, где температура варьируется от 37,3-37,35. Tout à l'heure, je vous ai parlé de la durée de stockage. До этого я только что вам говорил о продолжительности хранения яйца. Donc, dans les conditions idéales, on cherche à pas dépasser 7 jours. В идеальных условиях мы стараемся не превышать эти сроки хранения. Mais en pratique, quand on fait de l'export, par exemple pour venir en Russie, на практике, когда мы занимаемся экспортом, допустим, для того, чтобы отправить яйцо в Россию, parfois on a les œufs qui sont plus que 7 jours. иногда у нас яйцу больше, чем 7 дней. Donc nous, on essaye de compenser ou de conseiller, en tout cas, d'avancer la mise en machine. Поэтому такому яйцу мы советуем d'une heure par jour de stock au-dessus de 8 jours. C'est-à-dire tous les œufs qui ont au-dessus de 8 jours, chaque jour au-dessus du 8e jour. Мы советуем на час раньше делать закладку. То есть то яйцо, которому больше 8 дней, мы на час... Каждый день превышающий хранение, мы на 1 час раньше делаем закладку. Parce qu'on sait bien que la durée de stockage, elle ralentit le développement Потому embryonnaire. что мы знаем, что продолжительность хранения, превышающая стандарт, она замедляет развитие эмбриона. Donc, on charge plus tôt. Поэтому мы загрузку делаем раньше. Et si le stockage est vraiment long, on peut faire de la pré-incubation avec du retournement des œufs tous les 2 heures. И если продолжительность хранения действительно очень большое, мы можем делать предварительную инкубацию с поворотом яйца каждые 2 часа. Sur le canard de Barbarie, on commence à refroidir les œufs en les sortant à partir du 22e jour. В инкубации мускусной утки мы начинаем охлаждение яйца, начиная с 22-го дня. Donc on sort les œufs des machines pendant 15 minutes. Тележку выкатываем из шкафа на 15 минут. Dans la salle, dans le couloir où la température est entre 20 et 22 degrés. Выкатываем в сам инкубатор, где температура варьируется от 20 до 22 градусов. À partir du 25e jour, on sort pendant 15 minutes à l'air. Начиная с 25-го дня, on arrose на 15 минут мы оставляем тележку на воздухе. Делаем орошение этого яйца водой при температуре 28 градусов. Et on laisse reposer pendant 10 minutes и после après этого l'arrosage. оставляем опять на 10 минут, и после этого истечения этого времени обратно закатываем тележку в инкубационный шкаф. On fait de la sorte en augmentant la durée de repos avant de la remise en machine И jusqu'au 32e jour. каждый день мы повышаем это время после орошения. Donc la mise en éclosoir, le transfert en éclosoir se fait au 32e jour. Перевод в выводные шкафы производится на 32-й день. Donc là, on démarre avec une température à 37,3 pendant les 8 à 12 premières heures. Мы начинаем нашу программу в выводных шкафах при температуре 37,3 градусов первые 8-12 часов. Et ensuite, on baisse la température progressivement. После этого прогрессивно снижая температуру. Pour finir le jour de l'éclosion à 36 degrés. Чтобы в последний день инкубации завершить режим при температуре 36 градусов. Dans le même temps où on augmente l'hygrométrie, bien sûr. В то время, как температура у нас понижается, у нас одновременно повышается влажность. Et l'ouverture et l'oxygénation de l'éclosoir. И также открытие приточных клапанов и обновление кислорода.
Donc je vous ai juste mis une petite vidéo avec l'arrosage tel qu'on le pratique. Я вам предоставил здесь небольшое видео, как мы делаем орошение яйца на практике. Donc on voit les chariots qui sont sortis dans le couloir. То есть мы видим тележки, которые вывезены в сам инкубатор, на проход. Et l'arrosage qui est fait avec l'eau à 28 degrés. И оператор, который опрыскивает яйцо водой в температуре 28 градусов. Là, on a le transfert. Alors, le mirage sur les canards de Barbarie se fait au 12e jour. Au 12e jour. Воскопирование яйца мускусной утки производим на 12-й день инкубации. Et on recommande de le faire au 12e jour. Et surtout, on recommande de sortir tous les œufs clairs. De ne pas les laisser dans les machines. Мы рекомендуем делать мираж на 12-й день. И, в частности, мы рекомендуем убирать все яйцо, которое не оплодотворено. C'est pareil, après le mirage, quand on fait les arrosages, le refroidissement, dès qu'on voit des œufs noirs, on les retire des grilles. То же самое те дни, которые мы делаем охлаждение, когда мы выгружаем эти тележки, и если мы видим, что какое-то яйцо, оно уже непригодно для инкубирования, мы его также не оставляем на тележке. Donc le transfert en panier d'éclosoir se fait encore de façon manuelle dans certains de nos couvoirs. Трансфер в выводные шкафы на сегодняшний день практикуется еще вручную на некоторых из наших инкубаторов. Tout simplement. Все так просто. La vue d'un éclosoir en façade. Вид выводного шкафа загруженного. Donc le canard de Barbarie, c'est une espèce qui a un dimorphisme important, donc les mâles ne sont pas élevés mélangés avec les femelles. Мускусная утка, как мы уже сказали, имеет большой половой диморфизм, поэтому сроки и методы выращивания разные. Donc on pratique le sexage au cloaque. Поэтому мы сексируем по клоаке эту птицу. Donc là on voit un mâle avec le Здесь самец et la с femelle. небольшим пенисом и самка. L'incubation des mulards. Инкубация Durée муларда. d'incubation des mulards, c'est 31 jours, Продолжительность инкубации 31 день, dont 27 jours en incubateur et 4 jours en éclosoir. 27 дней в инкубаторе и 4 дня в выводных шкафах. Donc c'est pareil, là on travaille en charge multiple. On conseille de travailler en Здесь charge то же multiple. самое, мы работаем инкубация с подкладкой. Donc on charge un quart chaque semaine. Мы четверть инкубатора загружаем каждую неделю. Température de stockage des œufs, c'est comme en Barbarie, on cherche Температура 16 à 17 хранения degrés. и влажность такая же, как и в мускусной утке, 16, 17 и 70 La conduite de влажности. l'incubation se fait de la même façon, sauf que les durées d'incubation et les И consignes ne sont pas les mêmes. весь метод инкубации, он такой же, отличаются только режимы. Donc on conseille pareil de charger Мы plutôt также les рекомендуем загружать pour les plus âgés. яйцо на час раньше при каждом дополнительном дне хранения, если это яйцо хранится больше 7 дней. Donc ça, j'ai déjà présenté dans d'autres séminaires auparavant, mais il faut savoir que les œufs de Barbarie, ils ont tous la même fertilité. Я уже Quel que представлял soit le jour на de ponte. предыдущих семинарах, но я повторюсь, что по мускусной утке яйцо имеет приблизительно одинаковую фертильность. Alors que les œufs de Mullard, en fonction, le jour de ponte par rapport au jour d'insémination, enfin le jour où l'œuf est pondu par rapport à l'insémination, la fertilité va bouger. В то время как по утке мулард оплод зависит от дня, когда утку осеменили. Les meilleurs jours, c'est 2 jours après l'insémination. Самые лучшие дни по фертильности – это яйцо, полученное после 2 дней, 2 дня спустя после осеменения. 2 jours après l'insémination, on est à 95% de fertilité. Спустя 2 дня мы получаем яйцо с фертильностью 95%. 3 jours après, on est à peu près à 90%. 3 дня спустя 90%. 4 jours après, on est à 85%. 85%. Et 5 jours après, on va tomber à 75%. И 5 дней спустя спустимся аж до 75%. L'idéal, c'est faire l'insémination tous les 3 jours. Идеально было бы это осеменять птицу каждые 3 дня. Comme ça, on n'a jamais d'œuf jour plus 5 après l'insémination. В таком случае в партии у нас никогда не будет яйца с осеменением плюс 5 дней. Sur les œufs qui sont importés en Russie et qui viennent de France, Яйцо, которое экспортируется в Россию, которое мы продаем во Франции, on peut avoir des œufs qui sont J plus 5 parce que nous, on ne fait pas l'insémination tous les 3 jours, on fait l'insémination 2 fois par semaine à jour fixe.
Возможно, тоже есть яйцо, которое осеменение плюс 5 дней, потому что в Франции существует законодательство, где мы не можем людей заставлять работать в воскресенье. Соответственно, мы работаем только осеменяя 2 раза в неделю. Поэтому это не raison technique, c'est une raison pratique ou réglementaire qui nous impose. Здесь не практический этот момент, это момент технический, потому что законодательством нам запрещено, чтобы люди работали в воскресенье. Но, к сожалению, это реалии данного производства. В зависимости от того, какое яйцо мы получили, и в зависимости от дат, когда было это снесено яйцо по сравнению с датой осеменения, мы можем иметь очень хорошее яйцо и очень плохое яйцо. Вы представьте, что это было поставлено в Россию, и один клиент получил яйцо, которое очень хорошее, а второй клиент, который получил очень плохое. И один скажет, все так классно, очень классное яйцо, а второй скажет, все очень плохо. Но это реальность. Возвращаясь к инкубации, мы стартуем, начинаем инкубацию при температуре 37,5-37,55, при влажности 63. Donc là, nous, dans ce qu'on préconise et dans ce qu'on fait, то, что мы делаем и то, что мы рекомендуем, это начиная с 20-го дня инкубации, on fait le refroidissement à l'air et à l'eau en même temps. Мы начинаем сразу же охлаждать яйцо как на воздухе, так и водой. Donc, du 20e jour jusqu'au 26e jour. Начиная с 20 по 26 день инкубации. Là, ensuite, le principe est le même, toujours baisser la température dans les éclosoirs. Принцип тот же самый. После перевода выводные шкафы температура понижается. Et augmenter l'hygrométrie pour favoriser le percement de la coquille et l'éclosion. И влажность увеличивается для облегчения утенку, для того, чтобы сделать скорлупу более мягкой. Bon, bien sûr, pendant l'incubation, on a le retournement des œufs, mais en Barbarie, c'était pareil, j'en ai pas parlé, mais le retournement des œufs à 45 degrés toutes les heures. По утке мулард, точно так же, как и по мускусной утке, я не задел этот момент, яйцо переворачивается на 45 градусов каждый час. Là, c'est un schéma juste qui matérialise la descente en température dans l'éclosoir. Это схема, показывающая снижение температуры et la montée en hygrométrie. И повышение влажности. Avec l'arrivée de l'éclosion à ce moment-là. И в этот момент наступает вывод. Это выводной. Нет, это переводной. Вот это перевод. Вот это перевод. Перевод -3. Минус 3 дня до вывода. Видите внизу, да. Потом утро, день -2 после обеда, вечер, утро, день -1 после обеда, вечер и день J, то есть день X, 5 часов утра. La production de viande. Donc on a vu la reproduction sommairement, la production, l'incubation, la production de viande. Мы только что поговорили о репродукции, мы поговорили о инкубации, теперь поговорим о мясе. Donc ça, c'est un élevage type Barbarie en conditions industrielles. Это типичный корпус выращивания мускусной утки на мясо. Donc avec là le parc avec les femelles en élevage. Здесь блок сидят только самочки. Et là les mâles. И здесь только самцы. Alors faut savoir qu'en canard de Barbarie, dans ces conditions d'élevage-là, нужно знать, что в производстве мяса мускусной утки les mâles arrivent à obtenir 4,9 kg à 5 kg avec la souche lourde à 12 semaines. Самцы могут получиться весом 4,9-5 килограмм. La femelle 2,650 kg. Самочка 2,650. Donc ça fait quand même une production de viande d'environ 68 kg par mètre carré. Это представляет собой производство в 68 килограмм мяса с квадратного метра. Mais surtout avec un indice de consommation à 2,47. В частности, с конверсией корма в 2,47. Ça, c'est un critère de sélection qu'on a beaucoup travaillé sur le canard de Barbarie chez Orvia. Над этим селекционным критерием мы в Орвии очень много работаем. Il faut savoir qu'il y a 15 ans, les indices de consommation au canard de Barbarie, ils étaient 3,5 à peu près. Нужно понимать, что 15 лет тому назад конверсия корма этой птицы была 3,5. Donc c'est quand même une productivité intéressante pour la viande. C'est des bâtiments очень хорошие показатели производства. Корпуса нужно очень специфически. Puisque c'est des bâtiments sur caillebotis intégral. Потому что здесь выращивание производится полностью на 100% решетке.
Mais en tout cas, on est capable de sortir des quantités de viande importantes. Но также даже в этих условиях мы можем очень большой объем мяса получить. Donc là, quand on parle de dimorphisme, on se Когда rend bien мы- compte le poids du mâle par Когда мы rapport au poids de la говорим femelle. о большом половом различии, большом диморфизме, здесь на этом графику мы можем увидеть, насколько самец превышает вес самки. En tout cas, au final, la production любом du canard de случае- Barbarie, elle s'est développée en France, en Allemagne, en Italie. Производство мяса мускусной утки развито в Италии, в Германии, во Франции, Parce que c'est une viande qui est très diététique. потому что это считается диететическим Là, on мясом. voit les niveaux de lipides, par Здесь exemple, мы, dans les muscles des filets. Les graisses. Dans les filets. Мы здесь видим сравнение по проценту жира в мускусной утке. 2,95% pour le Barbarie, quand on est à plus de 6% en Pékin, 2,95%, в то время как по пекинской утке у нас 6,8%, et à 4,18 en Mullard. и в мускусной утке 4,18%. Donc c'est une viande de canard qui a des qualités diététiques qui sont appréciées. Поэтому люди очень ценят эти показатели этого мяса. Et alors, je peux pas revenir en arrière ici. Donc qualité diététique et surtout То есть диетические pour качества le мяса mâle, и le mâle, les quantités de viande ont permis le développement de la découpe. Количество мяса, которое мы получаем с одной тушки самца, Ну. эта тушка позволяет нам делать разделку. Donc avec les cuisses Поэтому et le filet. окорочок и филе, Donc ça c'est plutôt une pièce qu'on va faire rôtir ou qu'on va faire griller. эту часть мы пустим больше на гриль. Et ça c'est plutôt les pièces qu'on va faire en confit, qu'on va И faire cuire doucement pendant longtemps. окорочок пустим на конфи, то есть на то мясо, которое будет томиться очень долго на огне. Avec la femelle Barbarie qui est plutôt, elle, un И- produit qui est vendu prêt à cuire, en rôti, au four, Самочка продается тушкой для запекания. avec une taille qui est raisonnable puisque la femelle fait 2,650 kg. И довольно оптимальны у нее размеры, потому что ее вес 2,600. Parce que les foyers aujourd'hui, il y a de moins en moins de personnes dans les familles, donc Потому что, avoir к des gros сожалению, canards, ça les intéresse pas. К сожалению, семьи они уменьшаются, и поэтому иметь очень большую тушку, нецелесообразно. Donc la femelle Barbarie en entier, ça Поэтому répond bien à cette demande, surtout тушка, qu'elle a des rendements de тушка viande qui sont именно très мускусной intéressants. утки отвечает именно потребностям семей на сегодняшний день. Le canard mulard, quant à lui, il est fait en conditions plutôt traditionnelles. Утка мулард, он производится в так называемых больше традиционных условиях. Comme j'ai dit, c'est un canard qui bouge beaucoup, qui est très nerveux, Как мы сказали, что эта утка очень много двигается, очень нервная птица, par contre qui est plus rustique. но которая более устойчивая к заболеваниям. Donc on fait des démarrages dans des bâtiments qui sont plus simples, plus sommaires Поэтому que les barbaries. стартовый период мы начинаем в упрощенных корпусах, Et après on utilise le parcours. и Donc, потом мы их выпускаем на выгул. on utilise parfois, dès qu'ils sont démarrés, à partir de 3 semaines d'âge, on les met dehors. Как только стартовый период прошел, то есть начиная уже с трехнедельного возраста, Et ils peuvent dormir sous les abris ou même carrément à l'extérieur. делают такие небольшие накрытия, чтобы птица могла туда уйти в случае непогоды. Donc c'est un canard qui vit bien en plein air avec les avantages mais aussi les inconvénients. Эта утка, она очень хорошо живет на воздухе, но опять же имеет свои преимущества и недостатки. On a connu des épisodes de grippe aviaire en У нас, France, к dans les zones, сожалению, были эпизоды птичьего гриппа в зонах, où il y avait une grosse concentration где de canards en extérieur. очень большая концентрация уток муларда на выгулах. Donc aujourd'hui, pour parler du cas français, la Поэтому réglementation nous на impose сегодняшний день, если мы говорим именно о французских реалиях, наше законодательство нас обязует de les mettre à l'abri du 15 novembre jusqu'au 15 mars. с 15 февраля по 15 марта содержать эту птицу в заперти, то есть в корпусах. Donc ça, par contre, ça c'est possible, mais avec des densités qui sont très faibles. Это возможно выращивание, но недостатком является, что нужно придерживаться определенной плотности посадки. Donc dans des bâtiments simples comme ça, faut pas dépasser 5 au mètre carré parce que Поэтому sinon c'est в очень таких вот простых корпусах не стоит превышать более 5 голов на c'est квадратный difficile метр. d'obtenir des canards avec une bonne qualité, Потому что в противном sans случае griffage, sans мы не piquage. получим тушку хорошего качества без царапин и выщипываний. Alors il y a des essais en cours dans certains pays, mais aussi en France, pour développer la production du canard mulard en В claustration complète. некоторых странах, включая во Франции, сейчас производится тестирование выращивания утки муларда в закрытых корпусах. Alors on arrive à obtenir au maximum 30 kg de viande au mètre carré В таких условиях en claustration.
в таких условиях, то есть в закрытых корпусах, мы можем получить 30 килограмм мяса на квадратный метр. En utilisant des bâtiments qui sont très bien équipés. Используя корпуса с очень хорошим оборудованием. Ça, c'est un type de bâtiment poulet de chair. Это корпус тип бройлера, qui est utilisé pour faire du mulard en claustration, donc on voit que ça bouge beaucoup. который используется для выращивания утки мулард. Mais c'est des bâtiments qui ont un niveau d'équipement de broiler ROS 308, par exemple. Но оборудование, которым оснащен этот корпус, он четко выдерживает стандартом для выращивания того же бройлера ROS 308, то есть кормушки, микроклимат и так далее. Donc des bâtiments qui coûtent cher quand même. Корпуса, которые стоят денег. Comparé aux abris qu'on a vus juste avant. Если сравнивать эти корпуса с теми небольшими накрытиями, которые нужно ставить на выгулах. Alors, son avantage, quand même, c'est qu'il n'y a pas beaucoup de dimorphisme entre le mâle et la femelle. Преимущество этого мяса, что небольшой диморфизм существует у этой птицы. Le mâle, on arrive à obtenir 5 kg à 12 semaines d'âge. Самец в 12 недель самец может достичь 5 килограмм. Quand la femelle est à 4,5 kg. В то время как самочка 4,5. Donc il y a peu de différence et ils peuvent être exploités pour faire le même type de produit. Поэтому разница небольшая и можно производить одинаковый финальный продукт. Un de ces inconvénients, c'est qu'on obtient 5 kg. Недостатков то, что мы получаем 5 килограмм мяса. Mais avec un indice de consommation en fonction de la saison. При конверсии корма, которая тоже варьируется в зависимости от времени года, и которая варьируется от 3,5 до 3,7 килограмм. Donc économiquement, c'est quand même moins intéressant que экономически это более выгодная птица, если сравнивать с мускусной. Mais c'est ce qui permet aussi, Но это то, что puisque ces позволяет, canards-là n'ont pas été sélectionnés sur l'indice de consommation, mais sur la capacité à faire du foie gras. Так как эта утка селекция не была произведена по конверсии корма, а была произведена по вот этой возможности наращивать фуагра и мышечную массу. Поэтому преимущество в том, что мы можем из этой птицы производить фуагра и, соответственно, можем хорошо реализовать это мясо. Эту часть. И получать мясо, которое того же калибра, того же размера, что и у утки у мускусной. On voit que l'épaisseur de gras, par contre, sur le mulard qui a été gavé est beaucoup plus important que sur le barbarie. Мы видим, что прослойка жира у птицы, которая подверглась принудительному кормлению, немножко выше, чем у мускусной утки. Donc ça fait une viande qui est moins diététique. Поэтому это мясо, которое менее диететическое, qui a un très bon goût. Но у которого очень хорошие вкусовые качества. Donc je sais plus ce que j'ai mis là. Donc, en conclusion, barbarie ou mulard. Подвести итоги. Donc, c'est des canards qui se sont développés en parallèle, en fait, depuis 30 ou 40 ans. Два вида птицы, которые развивались параллельно уже более 30 или 40 лет. Ils ont leurs avantages, leurs inconvénients. Каждый из них имеет свои преимущества и свои недостатки. Mais tous les deux, ils offrent la possibilité de découpe. Но у обеих имеется возможность разделки, qui permettent d'avoir un produit qui est différencié des autres volailles, которые позволяют получить продукт, который отличается от продукции других видов птиц, qui est plutôt sur un créneau traditionnel haut de gamme, и которые производятся более на традиционных производствах, то есть мясо, которое считается высшего качества. Différent, absolument différent du canard pékin. И полностью отличается от пекинской утки. Puisque les portions sont pas les mêmes. Потому что часть разделка Le marché n'est pas le même. совсем полностью отличается. Рынок совсем другой. Donc, en fonction des conditions du marché, поэтому в зависимости от условий, от рынка, от законодательств, c'est deux canards qui peuvent continuer à cohabiter. Это две птицы, которые могут сожительствовать вместе. И в любом случае сейчас наступает период праздников. N'hésitez pas, rendez un poulet heureux, mangez du canard. Не стесняйтесь, сделайте курицу счастливой и ешьте утку. Спасибо. Я хотела в заключение, я обещала многим, кто знает, какая разница между магре и филе? Никто не знает.
Вот мы говорили о жировой прослойке, и вот это появилось слово магре, которое пришло из французского языка, которое мы употребляем. Я тоже в свое время не знала, и как бы для меня магре и филе было одно и то же. В принципе, это и есть одно и то же, это часть, которая, да, грудная часть. Но на филе, это в кулинарии, они, французы в частности, говорят на филе мускусной утки или пекинской утки. Это утка, которая просто была выращена и забита на мясо. И магре – это та утка, то есть мулард, который вырастили, принудительно откормили и зарезали. Поэтому слово магре означает, что это утка, которая получилась после говажа. Это та же самая часть утиная, но которая получена двумя разными подходами. А это вот хороший шашлык из магре. Спасибо большое. Спасибо за внимание. Спасибо.